Здравствуйте, меня зовут Виктор, и мы находимся в одной из теплиц выращиванием помидор. Здесь у нас сорт мальва, высокорослый помидор. Применялись из препаратов БТУ-центра инсектицид октаверн, липидоцид и бетабацилин. Ну, здесь мы делали как бы так, некоторые эксперименты. Пробовали отдельно липидоцид с бетабацилином и отдельно октаверму. Пришли к тому мнению, что совокупность этих препаратов совместно работают лучше. Давали по 50 мл октаверма, липидоцида бетабациллина по 150 мл. Но мы работали по корню микохелпам, фитохелпам, гомифрендом, ну там э, гуматы, микроэлементы. В этом году, кроме биологических инсектицидов, пробовали еще в раннем периоде, во время цветения, там три кисти у нас, пробовали работать энтомофагами, чтобы не дать распространиться трипсу. Работаю с препаратами бытового центра. В прошлом году работал по перцу, биопрепаратами инсектициды. В этом году вообще даже попробовали энтомофагов. На антомофаги нормально сработали, они его уничтожили и видел в этом эффект. На следующий год уже планирую уже везде применять ее. Также было и на, на помидоре то же самое. Трипса не было. Меня зовут Мариана. Мы выращиваем помидор. Ну, весной и капусту, раннюю капусту. А с БТУ центра вот мы еще с прошлого года вот попробовали Актоверм. Спасибо Актоверму, он нас спас. В прошлом году у многих тута съела помидор. Мы тоже попробовали разные препараты. О, почти все препараты, которые для туты, но нас спас Актоверм. Спасибо БТУ-центру. Вот в этом году тоже этим препаратом работаем.